Приехали мотор, короче, брать на мойку. С Брюсселя привозят. И местный рынок, короче, такой. Все старое, но надежное. Вот. У него тут гараж такой. Гараж такой, много всякого моторов. Ну, вот таких два подходят. Они где-то по косарь 200, косарь 300 долларов будет стоить. Максимальные двухцилиндровые. Мойка большая у нас. Она нужен большой мотор, чтобы крутила, блин.